Ребята, а давайте попробуем все тупо по новой. Нечестно о технологиях. Я вас приветствую. Привет всем, мои дорогие друзья! Сегодня с вами снова я, Владимир. Очередная пятиминутка, максимально полезная. Поделитесь с друзьями, добавьте в избранное. То есть точно, рано или поздно вам этот ролик пригодится. Сегодня поговорим о шумоподавлении. Я уже снимал видеоролики на эту тему, но сегодня поговорим о настоящем шумоподавлении с использованием искусственного интеллекта. До этого мы убирали статичные шумы, то есть у каждой комнаты есть свой естественный шум. Прибавьте сюда компьютер, источники шума как кулера, система охлаждения, и получается определенный такой типовой шум комнаты, в которой вы записываетесь. Вот в прошлых роликах мы удаляли такой шум. Если пропустили, то ссылочка в описании под этим видеороликом. А сегодня поговорим о неком аналоге технологии RTX Voice от компании NVIDIA, но которые смогут пользоваться, во-первых, владельцы интегрированной графики, то есть если у вас там Intel, либо встроенная графика от компании Radeon, то есть либо у вас дискретная карточка Radeon, то есть нет абсолютно никакой привязки к модели вашей видеокарты. Вот. Я, кстати, знаю, что как бы RTX Voice можно поставить и на старые видеокарты, где используются чипы CUDA. Если вам интересно, я могу об этом снять видео, потому что у меня есть как бы один компьютер, который подходит под модельный ряд, что там можно активировать RTX Voice. Но просто в YouTube уже полным-полно роликов, повторяться не хочется на эту тему. А вот про Crispy я, кстати, не видел никакой информации, поэтому спешу с вами поделиться. Что такое Crispy? Я написал подробную, развернутую статью об этой программе, о том, как она работает. Сейчас просто кратенько на нее посмотрим. Запускаем программу. Это модуль специальный, это специальное виртуальное аудиоустройство, которое в режиме реального времени анализирует два источника звука, то есть звук вашего микрофона, то есть физического, то, что вы говорите. И при желании, если вы разговариваете с человеком, который где-нибудь в клубе находится, в кафе, и вы должны с ним записать интервью, или вы его плохо слышите, вы также можете, получается, отфильтровывать шумы с входящего звонка. Это прям вообще очень круто, это пригодится подкастерам, людям, которые берут интервью, журналистам. То есть, на самом деле, просторы для маневра, они очень обширные. Так вот, вообще эта программа входит в топ-50 компаний, по мнению журнала Forbes, которые занимаются искусственным интеллектом. То есть она себя очень круто проявила. Это такой стартап 2020 года. Программа распространяется бесплатно, но понятное дело, что с таким функционалом, как бы, да, ну, она не может быть бесплатной, если вы посмотрите, у меня Free Pro. То есть программа регистрирует учетную запись через электронную почту. Когда вы регистрируете свой аккаунт, вам выдается 30 дней бесплатного пользования программы. Вот у меня 23 августа закончится бесплатная лицензия, после чего меня переключат на бесплатный план. Бесплатный план, он смешной, потому что вам дается всего 2 часа работы Crispy в неделю. То есть это прям самое-самое такое важное записать. Но обратите внимание на почту, через которую я зарегистрировал программу. Crispy принимает почтовые адреса, получается, почты типа TempMail. TempMail, я про подобную почту уже рассказывал, это временная почта разовая. Вы заходите на сайт, когда вы заходите на сайт, вам тут же дается какая-то почта. Вы закидываете ее в программу, вам высылают ключ, получается, подтверждения, и вы его вбиваете. После чего вы жмете обновить страничку, допустим, и вам сервис временной почты выдает новую почту. То есть это вот именно специальные такие службы для разовой регистрации. И таким образом, ну как бы, если для вас это очень, для меня даже это очень дорого на самом деле. Вот я как человек, который постоянно платит там за Netflix, за другие сервисы, это дорогое удовольствие. Вообще Crispy, она используется в колл-центрах. Вот когда, знаете, куча людей сидят рядом с друг другом, постоянные шумы. Вот у нас, когда там Ростелеком звонит или Мегафон, вы слышите окружение. Вот в Штатах, допустим, эту компанию Crispy, приобретают различные колл-центры, потому что позволяется создать изоляцию. Вот, как работает программа Crispy, я вам сейчас покажу на монтаже, то есть, чтобы вы поняли, стоит овчинка выделки или нет, стоит ли заморачиваться по поводу этой программы. Good morning. I'm just calling to remind you that we have a meeting this coming Thursday at 10 a.m. in our office. Be sure to send me all the necessary files and the design materials prior to that. Also, if you remember, we didn't manage to finish your paperwork. Good morning. I'm just calling to remind you that we have a meeting this coming Thursday at 10 a.m. in our office. Be sure to send me all the necessary files and the design materials prior to that. Итак,
Вы посмотрели тест, на мой взгляд, это прям, очень внушительно, и я проверял, она действительно оправдывает, но она работает очень хорошо, вот, и, значит, настройки очень простые, значит, вы регистрируетесь, еще раз говорю, я использую временную почту, я предупреждаю, программа платная и дорогая, вот, и тем более вы не можете купить ее один раз, получается, там именно подписочная схема. Микрофон, Taste Noise Cancellation. Вы можете тут же проверить, как будет работать микрофон на записи, как он будет вычленять посторонние шумы, но для этого нужно на фоне воспроизвести что-то, то есть либо музыку включить, либо еще что-то. Вот, демонстрацию я вам показал на монтаже. Как работает программа? Микрофон. Вы выбираете свой микрофон, то есть выбираете физический микрофон. То, что у меня Line 1, микрофон с шумоподавлением, но это микрофон, который настроен на, получается, шум лопастей моего ноутбука. То есть, как бы это микрофон, где вырезается шум и лопастей, и вот уже потом с помощью Криспа будет вырезаться весь посторонний шум. Вот, и мы видим, что remove noise, то есть удаляется шум. Далее вы проходите в устройство воспроизведения, и вы должны убедиться, что у вас, получается, запись осуществляется через устройство Crisp Microphone. Далее, если, допустим, вы используете какую-нибудь программу типа Discord, Skype или даже, допустим, ВКонтакте звонки, вам необходимо там убедиться, что устройство по умолчанию было изменено. У меня просто очень много различных аудиоустройств, я сам с этим постоянно сталкиваюсь, что, допустим, Discord автоматически подхватывает новое устройство по умолчанию. Вот мы видим по умолчанию. Какие-нибудь другие программы, вот особенно ВКонтакте, и вообще пофигу. То есть каждый раз во время звонка, если я поменял устройство для общения с собеседником, мне приходится в настройках контакта вручную выбирать, то есть микрофон по умолчанию. И второй режим работы, причем они могут работать параллельно, давайте тоже включим. Not used, это означает, что сейчас через эти устройства никто не разговаривает. И вот второй режим, опять же, удаляется шум, но удаляется уже шум вашего собеседника. То, о чем вам говорил, вам кто-то звонит, вы должны с кем-то интервью записать, то есть у него плохая обстановка, не смог он организовать тишину, или, может быть, у него соседи стенку сверлят. Мы когда записывали, получается, с Иваном интервью с основателем компании Эдгард, вот, тогда получилась довольно забавная ситуация, что у меня соседи стали строить. Я пошел с ними разговаривать, то есть попросить их не шуметь хотя бы там час. А выяснилось, что это вообще была бригада строителей. Вот они как бы с соседями договорились, когда те выйдут, и они будут проводить ремонтные работы там 3 часа бригады. И вот что мы тогда делали? Тогда я молчал, тогда Иван задавал все вопросы. Если бы тогда эта программа существовала, я бы просто нажал на кнопочку Remove Noise, и тогда бы сверла вот то, что кто-то долбил молотком, ничего бы это слышно не было. Замечательная программа. Ссылочка, как всегда, в описании под этим видеороликом. Если вам интересно, как разработчики добились вот этого шумоподавления, какие они использовали технологии, можете прочитать дополнительно статью на Яндекс.Дзен. Она, думаю, тоже будет интересна и полезна. Всем пока, до скорых встреч, увидимся!